Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Я перепробовала очень много разных рецептов приготовления морковки по-корейски. И если вы ищете идеальный вариант приготовления, то это видео для вас. С вас лайк и подписка, и давайте начнем приготовление. Сразу будем сейчас натирать морковь. У меня есть средняя вот такая терочка, и есть мелкая. Так как я буду готовить на салаты, я беру сейчас мелкую. Морковочки у меня 1 килограмм, и я буду нарезать не в длину, а покороче, так чтобы в салате себя морковь чувствовала хорошо. Вот посмотрите, какая морковь получается. Очень тоненькая. Я очень много разных рецептов перепробовала, но вот этот рецепт самый лучший. Очень тоненькая морковь получается. Можно сделать половину на средней, половину на мелкой. Потом морковь обмякнет, и она будет нежная. Поэтому сейчас я устанавливаю среднюю терочку и тоже натираю. Посмотрите, какая она получается. Тоже очень красивая морковь. Вот такая морковка у нас получилась. Посмотрите, какая она красивая, нежная. И сейчас добавляем специи. Все очень легко и просто. 7-8 зубчиков чеснока натираем. Моркови у меня килограмм. И сейчас натираем на мелкой терке. Если зубчики чеснока большие, достаточно 7 штук. Если маленькие, то можно 8. У меня все готово. Сахар 3 столовые ложки небольшим верхом. Соль 1 чайная ложка без верха. Черный горошек я пропустила через блендер. И мелкий получается у нас вот такой молотый черный перец. Одна чайная ложка без верха. То же самое сделай с кориандром. Зерна перемололо и получается очень ароматно. Одна чайная ложка. И добавляем 120 мл растительного масла. Не разогреваем его, не прокаливаем. Все смешиваем. И сейчас все чинно смешиваем. Сильно морковку не прижимаем. Слегка. Сейчас взаимодействие с солью начнет сразу пускать сок. Какой аромат! Я пробовала с жареным луком, мне не понравилось. Хотя это классический вариант. Вот этот вариант мне очень нравится, и мы постоянно готовим именно так. Я сейчас готовлю салаты праздничные, поэтому вот эту морковочку я приготовлю как раз дня 2-3 настоится и будет изумительно к салатам. Уже морковь уменьшилась, обмякла. Очень много сока. Посмотрите, сколько сока. И сейчас я сухую. Емкость перекладываю, можно в стеклянную, у меня вот такой вот пластмассовый бачок, и сок тоже сюда отправляем. Накрываем крышкой, вот за пять минут все готово и отправляем в холодильник. Вот такая красота. Итак, дорогие друзья, морковка по-корейски получилась очень сочная, пряная, ароматная и очень-очень вкусная. Всем настоятельно рекомендую ее приготовить. Если понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа. Отдельное спасибо за комментарий. Я не прощаюсь с вами. Увидимся в следующих видео. Пока-пока.